Приветствую, друзья! Сегодня у нас Nissan Qashqai с очень интересной неисправностью. В сухую погоду появляется скрип слева в районе переднего левого рычага. Скрип похожий на скрип калитки, когда автомобиль едет по каким-то неровностям. И я вот тоже посмотрел эту машину, пощупал ее, потрогал и пришел к выводу, что да, видимо, развалился один из сайлентблоков и идет сухое трение сайлентблока об обойму этого сайлентблока. То есть резинка трется об этот. Вот здесь вот резинка трется. Сейчас же, когда я снял рычаг, зажал его в тиски, качаю влево-вправо и не слышу никаких скрипов. Другой сайлентблок зажал и тоже не слышу никаких скрипов. И тогда я задумался и пошел смотреть снова, почему же так происходит. Заглядываю снова в рычаг и вижу здесь вот такую проволочку. Это проволока от защиты. Видите, там шайба. Вот эта проволочка. Тогда у меня зародилась мысль, откуда же идет скрип. И вот смотрите. Беру рычаг, переворачиваю и нахожу точку, где вот та проволока, она довольно упругая, соприкасалась с рычагом. Здесь даже видно выработка. Вот, выела. Вот это был такой скрип на Nissan Qashqai. Характерный, наверное, для Nissan Qashqai скрип. Такая загадка была. На этом все. Ставьте лайки. Всем удачи, пока.